Самое лучшее средство от кашля. Меня зовут Любовь, это мой канал о здоровье. Обязательно подпишись и поделись этим видеороликом. Самое лучшее средство от кашля – это черная редька, которая помогает эффективно избавиться от кашля. Можно просто натирать ее, кушать, но она имеет свой вкус, поэтому немногие просто так захотят ее есть. А можно просто сделать в ней углубление, положить туда мед, и она будет выделять сок. И потом чайной ложечкой его пить. Очень хорошо помогает. А еще хорошо помогает сок из 6 таежных ягод. Об этом я рассказала в Телеграме. Ссылка в комментариях.